Всем привет, я Андрей, и сегодня я покажу простой и максимально наглядный способ, как сделать крутой пылесос своими руками. Нам понадобится пластиковая бутылка, с которой проделываем следующие действия. Далее из пустого металлического флакона изготовим крыльчатку для пылесоса. Затем нам понадобится электродвигатель, на вал которого насаживаем крыльчатку. Далее в нижней части бутылки проделываем отверстие для выхода воздушного потока. Затем с крышкой проделываем следующие действия. После чего устанавливаем вентилятор в корпус. Далее из канцелярских кнопок изготовим ограничители для фильтра. Затем изготовим фильтр из капроновой стяжки и мелкой сетки. Затем из гофрированной трубки изготовим заборную часть пылесоса.
Трубка должна выступать немного в корпус. Из пустого тюбика изготовим насадку для пылесоса. Затем изготовим ручку и ножки для пылесоса. Ну вот, пылесос готов, но теперь как это работает? Друзья, обязательно ставим большие пальцы вверх. Всем спасибо за просмотр, всем пока!